Землю 124 гектара Беслан Илиев взял в аренду 3 года назад. На 34 раскинулась ореховая роща. Фермер рассказал главе региона, что получил эти земли в аренду от Минприроды. А ореховая роща, разбитая еще в 1960 году, давно нуждалась в уходе. Ее полностью расчистили от сорняков и провели обрезку деревьев. Совсем скоро тут планируют собрать очередной урожай орехов. Орех начинает плодоносить 18-20 лет. Только, да? Да. Ну, первый урожай и 18-20 лет около получил. Молодняк, чьи уже готовы к корневой системе. Да, я вижу. Он каждый год все больше и больше урожай добывает. Минприроды приняли решение использовать земли лесного фонда региона путем заключения договора аренды с теми, кто желает вести фермерское хозяйство. И по словам министра Ахметхана Шадиева, работу фермер выполняет добросовестно. В хозяйстве занимаются переработкой грецкого ореха, реализуют продукцию в различных торговых сетях, общепитах и кондитерских фабриках республики. Кроме этого, тут выращивают и картофель на более 20 гектарах, и рапс на 60. На этом останавливаться Беслан Илиев не намерен. Планы какие? Планы, я хочу сажать картошку, капусту, морковку, овощеводством заниматься. Вода? Вода, у меня своя скважина есть там. Превратить заброшенную рощу в полноценное производство – вот цель, которую должен ставить перед собой фермер, отметил Махмуд Али Калиматов. Глава региона дал указание Минэкономразвития, Минсельхозу и Минприроды оказывать всю необходимую помощь и поддержку хозяйству. Это, конечно, хорошо, но в таких условиях тяжело даже при лучшем оборудовании работать, понимаешь? Тебе надо развиваться. Чем можем, мы помогаем. 2 миллиона в этом году дали. Ну, 2 миллиона, хорошо. В следующий год надо еще больше дать. Волбу, садви, кто работает, помогайте. Впервые в этом году в хозяйстве получат и урожай бахчевых. На 3 гектарах земли растут арбузы, на 1,5 гектарах созревают дыни и тыква, а еще огурцы. Глава региона поинтересовался, какой уход ведется за овощами и используются ли химикаты. Беслан Илиев заверил, в хозяйстве применяются только органические удобрения. Собрать урожай тут планируют до конца августа. Я видел. 10 килограмм аити вам. 16-17 килограмм кукир. Арбуз там, здесь дыня, внизу огурцы у нас. Минимально 120 тонн я буду. 120 тонн он арбуз берет. Сколько гектаров? 3 гектара. 3 гектара земли. Махмуд Али Калиматов подчеркнул, что сельскохозяйственная отрасль – одна из ведущих в республике. Поэтому арендованные земли нужно плодотворно использовать для выращивания различных культур. А здесь же много можно что делать. Надо сделать анализ земель, которые в той или иной степени тому ведомству принадлежат, этому ведомству принадлежат, и программы посмотреть. Перечень документов возьмите, какие надо сделать, и подскажите, ходит еще сага. Сагви, вот ему надо помогать. А то у нас землю понахватали, а никто не хочет вот приехать поработать. Создание новых рабочих мест, выращивание собственной продукции, реализация товара на внутреннем и внешнем рынках. Такие задачи ставит перед собой крестьянское фермерское хозяйство Оздоев ММ. Сейчас здесь на постоянной основе трудится более 70 человек. В дальнейшем агроном надеется открыть небольшой консервный цех, построить ферму, заняться выращиванием индейки и разбить теплицу. Дана Плиева, Юсуп Ханиев. Новости 24.